согласитесь, что нету здесь вообще ничего сложного. То есть 10 систем, из которых состоит наш организм, и на которые нам нужно оказать определенное влияние. Какие вообще системы в нашем организме есть? На самом деле все очень просто. Очень все просто. И вот от понимания этого будет зависеть, точнее, понимаете вы это или нет, того, как вот устроена ваша система, как устроен ваш автомобиль. Зависит то, как вы в итоге на нем ездите и какой ресурс вы от него получаете. Это можно сравнить реально с машиной. Вы купили машину, не изучили руководство по эксплуатации, не сдавали на права, вам кинули ключи и сказали: езжай. И вы такие раз и поехали. И начали просто по сторонам смотреть, что там, кто говорит вокруг и как нужно ездить. И таким образом вы научились ездить. И у вас сформировалось определенное представление. Но то, как ездят люди вокруг, и вы это можете наблюдать и на дороге, это не значит, что это правильно они ездят. Потому что то, как ездит профессионал на гоночном треке, и то, как ездят люди на обычной улице, это абсолютно разные вещи. И я рассказываю как раз о том, как относиться к своему телу как профессионал, как ездить на спортивной гоночной машине, которая вам дана была от природы, а не использовать ее как Запорожец и Жигули, которые разваливаются и не едут. Потому что потенциал был дан Феррари. Что такое сердечно-сосудистая система? Это жизненная сила вашего организма. Это доставка и отведение веществ, которые поступают в ваш организм. То есть это сеть логистическая, которая все доставляет и в какой-то частности еще позволяет что-то собирать и утилизировать. Понимаете, да? Это логистика. Идем дальше. Пищеварительная система. Посмотрите вот на вашу пищеварительную систему. Это, кстати, печень. Самый большой орган вашего тела внутри. Посмотрите, какая она огромная. И это не просто так. Печень надо свою беречь. Это по факту это химическая лаборатория вашего организма, которая более 500 различных действий выполняет. Это на самом деле удивительно, да, то есть вообще пищеварение — это химическая лаборатория по расщеплению одних элементов, которые находятся за пределами вашего тела и которые вы потребляете, для того, чтобы превратить их в свое тело и напитать клетки, которые находятся внутри вас. То есть клетки создали такую систему для того, чтобы брать что-то извне, расщеплять это и брать какие-то строительные элементы для себя. Это лаборатория по перевариванию и созданию. Дальше у вас есть выделительная система. Чем она занимается? Сюда входит лимфатическая система, ваш там мочеиспускательный канал. То есть задача выделительной системы — это собрать все отходы после работы ваших клеток. То есть вот представьте, клетка, до нее нужно доставить питательные вещества и потом вывести продукты жизнедеятельности. И вот лимфатическая система призвана как раз-таки собирать. Это как кровеносная система, также у вас есть вторая система лимфатическая, которая призвана собирать все эти отходы от клеток и выводить их за пределы вашего организма. Самым большим очистительным органом вашего тела является кожа. И если у вас есть какие-то проблемы с кожей любого характера, любые покраснения, экземы, там, прыщи и так далее, это говорит о том, что ваш организм содержит в себе что-то, что вот он таким образом очищает, что вы потребляете что-то такое, что вызывает такую реакцию на вашей коже. Дальше, вот здесь я поставил знак, да, что они вместе, выделительная и иммунная. По факту иммунная — это часть выделительной системы, потому что иммунная система — это защита вашего организма, это ваша полиция, это ваша ФСБ, это ваша армия. Вот прямо такое же подразделение. Есть полиция, которая занимается какими-то вот внутренними делами. Есть ФСБ, которая ищет тех, кто какие-то хочет совершить террористические акты и что-то готовит. А есть армия, когда на ваше тело совершил кто-то атаку, и тогда приходят клетки-киллеры и занимаются зачисткой всего этого. И ваша иммунная система — это часть вашей лимфатической системы, которая занимается очисткой вашего организма. То есть они работают сообща. Дальше. И посмотрите, что вообще входит в вашу иммунную систему. Это лимфатические узлы, это ваши гланды, да, миндалины, это аппендикс. И это людям удаляют. Человек говорит: у меня воспалились миндалины, аппендикс, например, и человеку берут это и вырезают, а это часть вашей защиты. Если они воспалились, их надо не удалять, а понять причину, почему они воспалились, и устранить ее. А там на самом деле все очень и очень просто. У нас нету с вами лишних органов, я хочу, чтобы вы поняли. Их нету, их не бывает. Нельзя просто что-то удалить и сказать, что это окей, это лишнее. Нету никаких лишних органов, природа не глупа.
Она все создавала в идеальном балансе, и любой орган, он является неотъемлемой частью работы всего вашего организма. Дальше, эндокринная система, она же гормональная. То есть, что такое эндокринная система? Это ваше правительство. Это одна из самых важнейших систем вашего организма. Что сюда входит, чтобы вы понимали? Это ваша щитовидная железа, паращитовидная железа. Это так называемый гипофиз. Это надпочечники. Это половые железы. Но вот самое важное, это надпочечники, щитовидная, поджелудочная железа и гипофиз. Это просто ваше правительство, это законодательная, да, там, власть. И, в принципе, и исполнительная сама же, она отдает команды всему телу с помощью гормонов. То есть гормональная система выделяет гормоны. Гормоны — это очень просто. Многие переживают, что такое гормоны? Это так сложно к пониманию. Гормоны — это просто вещества, которые секретирует ваш организм, чтобы отдать команды клеткам другим, что им делать. И вот как раз-таки в эндокринной системе, в гормональной системе скрывается обычно 70%, где-то 80% всех современных вот проблем человека, там депрессия, какие-то гормональные нарушения, там диабет и так далее. Это все слабые железы вашего организма, которые не могут работать, потому что на них оказывается влияние извне. И питание играет здесь в первую очередь непосредственное участие. Мы поговорим об этом чуть дальше. Я просто хочу, чтобы вы поняли, да, эндокринная система — это правительство, которое управляет вашим организмом. Дальше. Мышечная система — это движение и ваши силы. То есть, мышцы, они везде также находятся, покрывают, взаимодействуют и помогают вашему телу передвигаться в пространстве. Дальше еще одна важнейшая система — это нервная. Опять же, многие думают, что нервная система — это так сложно. Нет, что такое нервная система? Это ваш мозг и ваш спинной мозг. Посмотрите на картинку. Вы сейчас все поймете. Вот ваш мозг, вот ваш спинной мозг. От него отходят окончания к вашим органам. И таким образом управляется все ваше тело с помощью гормональной системы и нервной. То есть нервная система — это электрическая сетка, по которой идут импульсы. И у вас есть два вида нервной системы. Одна называется соматическая, а другая вегетативная. Соматическая — это тогда, когда вы осознанно поднимаете руку, что-то говорите, хотите сказать, да. А вегетативная нервная система — это ваши бессознательные реакции. То есть вы не управляете своим пищеварением, вы не управляете дыханием. Представляете, если вам нужно было постоянно думать о том, как дышать. Вы бы задохнулись рано или поздно ночью, когда спали. Как там печень ферменты выделяет, там поджелудочная железа и так далее. Как, в общем, все железы управляются, да. Еще 3 системы, которые есть в нашем теле. Это репродуктивная, я это называю вечная жизнь. То есть задача репродуктивной системы — это передать ваш ген в пространстве. И это как раз-таки есть та сансара, потому что мы передаем часть себя, часть своего генетического кода дальше, и он живет. Даже когда мы умираем, погибаем, этот генетический материал продолжает существовать. Дыхательная система — это поставка главного источника энергии. Кислорода — это главный источник энергии. Вы поймете сейчас дальше, даже не питание. И, например, вот, да, там, психологи, например, занимаются помощью там, при депрессивных состояниях, еще при каких-то расстройствах. А человек приходит, у него зажаты пазухи носа, у него насморк, у него течет, у него кислород просто в организм не поступает, а кислород — это вообще базовое самое питательное вещество для клеток. Он не обеспечивает свой организм достаточным количеством кислорода, и у него мозг не работает. Конечно, будет депрессия, конечно, будет мало энергии. Конечно, вся жизнь будет не такой радужной, как у человека, у которого все окей с дыхательной функцией, потому что кислород, его нужно доставлять. Ну и последняя функция — это скелетная, она создает, в принципе, форму нашего тела, и на это все крепится. Да, то есть все органы, системы, они все крепятся. И согласитесь, что нету здесь вообще ничего сложного. То есть 10 систем, из которых состоит наш организм, и на которые нам нужно оказать определенное влияние, чтобы эта система выдала нам производительность максимальную.